Ребят, все же ждали субботу, воскресенье. Это были правильно. То есть выходные дни, все собирались, тем более, что тепло, вода, все цветет. Каждый собрался, кто в лес, кто на рыбалку, кто на речку. У каждого были планы большие. Ну, как раз заступили мы в караул в ночь. Сработала сигнализация по всему периметру. Потом Прикратилася, потім знову включилась і вже почали з посту дзвонити, що полетіли плити, перекриття. Ждали тоді утра, усілили пости. Ну, ми мінялися, бо погано було. Робота була. Утром почали, кому вже погано дуже було. Прийшли автобуси, скори відвозили лікарню в, в прип'ять, а хто міг ще більш-менш Ну, У нас, як п'ятниця, віцерський день. Йдемо в ресторан. Сидим себе с часа до 11 и водочку там-то там. Ну, потом пошел домой, одежду приготовил. На всякий случай вдруг буду там дежурить. Вы же так вышел на балкон, думал, что так ярко-ярко такое. Слышу дверик, звонит стучать. Григорович, пожар на атомный. Приезжаем, поднимаемся на крышу, это где-то 12-этажный дом. А лестница такая была железная, но тяжело подниматься. Ну, бачимо, там горить там, ребята за стволи, і тушать, ну. А ніхто не знав, що йде раціонний фон. Ніхто не хоче. то ну, об'яснив, то. Ну, а то я в своїх хромих сапах, плащей, каски. Все, оце така була в мене защита. Приїхав со Смолянської атомної На Камазі з прицепом працював. Ну, двоє діток маленьких, треба ж годувати квартиру, отримав. Обставити. же і треба, Тут машину КАМАЗа поставив. І тож позвонили мені вночі. Побіг. взял швидку помог, да и поехал на станцию. Но тем нужно было, кого ты там бегаете, пожарники по лестницах лезут, вот так вот. Некоторые лежачие, некоторые сидячие по два человека брал же который уже не может идти даже на носилки. Машины туда-сюда не стояли. Мы привезли, и уехал снова. Йоду дали, спирту, грамм 50. І їжджають далі, водічка і запів і поїхав. 26 числа десь в 2 години ночі визивають людей по тривогі. Треба їхати на атомну станцію, там перекривати дорогу. 28 чоловік поїхало. Ну, а я вже був у рейді сидів. Бо тут вже ж пішли дзвонки. Командирів дуже багато, один кричить, те роби? Той кричить те роби? той кричить те роби? і кожен хоче покомандувати. А істинне положення діла теж ніхто не знає. Це дуже важко було. Кожен приходить, питає, що я буду робити своєю сім'єю. Куди, що робити? А що я буду розказувати, як я сам нічого не знаю. І ті, що над мною стоять, теж нічого не знають. Приїхали ми по дорозі при Чорнобиль, Чорнобиль. Там почали фіксувати уровні радіації де там 0,3 відгідно часу. Ну, Дорога йшла. на Припять, минуя Чернобыльскую автостанцию, уровень стал уже один рентген час. Проехали еще метр, мы их километр, и как раз стали резко расти уровни радиации. До 80 рентген час дошло. Подъезжаем к мосту, назывался Горбатый мост, там развилка. На этой развилке стоят, где сидят, где лежат Милиционеры районного отделения. Их подняли же сразу же после взрыва для перекрытия движения по этой дороге. Там было 10 рейн в час. Въезд в зону был ограничен. У меня был пост, мост э, через авто, железную дорогу. Вот мы стоим, едет БТР, армейская БТР-2, химразведка. разведка подъезжает почти практически вплотную подъехал к нам, открывает ключ. Кто здесь вас поставил? Руководство. Ну вы можете 10-15 метров сойти в сторону. Ну можем, а что там не можем? Ну для чего? А он так мне руку раз и кажет. Вот тут тысячу, а тут 700. А тут 1500. Так да тебе не лучше стоять. Меня у их А чего не мы? Заробили цей за мир. И меня поставили тут. Мы должны были сделать эту разведку. У меня в части ДП-5 был. Райдел собрался очень быстро, буквально где-то минут 40. Мы уже все были в ружье, как говорится. Уже поняли, что это не шутка. Вот. Уже пошли звонки из центра, из области. Вот. А в 9 часов утра нас всех собрали в горкоме партии. всех Руководителей всех рангов, всех учреждений, всех предприятий. Мы ну, сказали, товарищ, никакой паники. Здоровье, а тем более и жи жизни, ничего не угрожает. Все в городе по плану, как было, как планировалось. Все мероприятия, свадьбы, проводы в армию, все по плану. Вот. И не дай бог, кто-то из вас не отправит своего ребенка в школу, имейте это в виду. Умирать буду, я себе этого не прощу. Что я своего ребенка пришла домой и отправила во вторую смену в школу. Перед сменой были два дня выходных. Я ездил в Белоруссию, приценивался, примерялся к тому, чтобы сделать ремонт в своей квартире. До блока от моего дома, наверное, около двух километров. День был ясный, тумана не было. Я бы мог все это увидеть, если бы посмотрел в окошко. Но я выпил кофе и просто вышел из дома, пошел на автобус, сел и поехал на станцию. И на подъезде к станции видел просто разрушенный блок это было вне, вне возможности как-то осмыслить, осознать и понять причины, потому что я знал, что этого не может быть. Настолько сильные были снаружи разрушения, что казалось, что там вся смена погибла. 25 на 26 апреля мое дежурство было. Ну, у нас внизу была перевязочная большая, типа операционная. Там был пациент. Он был оператором вот этого четвертого энергоблока. Он очень тяжело дышал. Не было ни одного у него свободного места от ожога. Мы даже с ним успели несколько слов перемолвиться. Я его спросила, что его беспокоит. Он мне сказал, что ему тяжело дышать. Я поняла, что это ожог дыхательных путей. Ну, подняли мы его наверх. Он уже перестал дышать, мы его перевели на искусственную вентиляцию. И когда мы сделали эту пункцию, то кровь пошла оранжевого цвета. Вот на что я обратила внимание, я еще заведующую позвала, говорю, Владимир Владимирович, посмотрите, какая кровь. Он говорит, гемолиз. А гемолиз, значит, тотальное поражение лучевое. Володя умер и спустилась на первый, на первый этаж, там у нас приемное отделение. И мы с заведующим идем по коридору, и сидят люди, много-много людей. Их обрабатывали, они поступали в разные отделения. Очень много поступило. Пришел до дома и чарку выпил. Лег спать. Десять... Години через полторы, как начало меня крутить. рота, Голова кругом идет. Да все эти суставы ломают. Ну и забрали меня на Припяти, ж там положили в лекарню. И те хлопцы уже лежат, которых я привозил. Ну, в Припяти, сколько я ночь переночевал, стонут ребята. И я хожу, как я чемранилый. Ребята были сильно тяжелые. Меня печет, где моя семья, где мой отец, где мой брат. А тут же мое рядом село школу школьники не пошли, их вернули со школы. гуляя себе по улице. Никаких проблем у детей нету. Взрослое население ничего, никаких были магазинов скапливается. Суббота, выходные дни. Мама ж прибежала. Ну, сразу мать вопрос. Где батька? Где брат? Я говорю, мам, информации ноль. вереницы автобусов чинно входили медленно под каждый дом, проходили по квартирам, вот объявили, что будет эвакуация, что на атомной станции будет производиться ремонтные работы, и для того, чтобы на всякий случай обезопасить население, население города будет вывезено временно на трое суток, ну и все, еще город будет под охраной, чтобы никто не волновался, что ценные вещи рекомендовано было не брать. Взять только паспорта, ну документы личные, все. В таком параде население каждого дома выходило вот в рабочей робе, чемоданчики небольшие, вот дети с кошками, собачками, чинно садились в автобус, в каждом автобусе был милиционер. И буквально, можно сказать, что в течение, ну, наверное, 4-5 часов мы город вывезли. Стан був, звісно, такий збуджений. Я двадцять разів перекладала цю сумку, я думала, що туди брати, що не брати. Вкладала речі, викладала речі. Я розуміла, що я буду йти сама з двома дітьми, оскільки ця дитина Віранічка була маленька, мені потрібно було її тримати на руках. Значить, сумка має бути одна, значить, син має триматись за сумку. Ну і оскільки памперсів не було, значить єдине, що я туди напхала, побільше колготок дитячих, щоб можна було перевдягнути, якщо що нас везли якоюсь зовсім іншою дорогою. Водій дуже нервував: то гальмував, то знову рушав, то набирав швидкість, то якби різко скидав. І було якось так дивно, що нас вивозять. А люди, які живуть поруч, вони лишаються. От вони стояли вздовж дороги, і так якось так ну якось приречено якось на нас дивились. Как я сел в автобус и поехал в город. Вот помню, в автобусе ехал, и я знал, что город уже эвакуировали. Знал, что многие уже в Москве в больнице с лучевой болезнью. И вот народу было не очень много, но я помню, как-то я прятал глаза, потому что слезы наворачивались. Такая невыносимая досада была. Досада, скорее всего, связана с бессилием. То, что я много знаю, много умею. И ничего не могу сделать. И ничего не могу вернуть. И непонятно, э, что произошло. И меня же учили, я знаю, я усвоил прекрасно, что этого быть не может. Как же там. Когда вечером приехал э, в город, город был пустой. В ночи, дось після 9.30 після программы часу. Завжди були крутили фільми. фільму. Він було такого вибору по телебаченню. І вже я пам'ятаю, розпочався фільм: прийшов представник військомату, вручили повістку з'явитись терміново, пів години на збори і автобусом в кількості 50 осіб було доправлено на червонозоряний полк цивільної оборони. Напротязі ночі нас переодягнули. Сформували по підрозділам, от я попав взвод хіморозвідки. Сказати, ми боялись чи не боялись. Після того, коли людині об'являють військовий стан перед строєм і повідомляють про те, що він може дезертувати з усіма витікаючими наслідками до розстрілів, це треба бути дуже е, хоробрим солдатом для того, щоб зробити такий поступок. Задача була закрити реактор. первые мешки с песком, доломитом, свинцом. Просто бортовые техники открывали двери и выталкивали, подтягивали к двери и выталкивали ногами. То есть получали дозу облучения максимальную. Потом появилась свинцовая пластина, начали подкладывать летчикам под ноги, сбоку там. Что-то пытались защититься. Жара стояла. Начали с кровотечения из ног, начали менять экипажи. Врачи Начали требовать замены, ну и пошло со всего Советского Союза, выдергивали. С рассвета и до заката вертолеты работали, как карусель. Вертолет приземляется, мы сидим на куче, тут же часть людей кушает, часть загружает вертолет. Это пыль, блин, вот это, берешь эту миску и, блин, закрываешь, чтобы э, меньше пыли попало, вот быстренько в рот накидывал что-нибудь, и опять принимали за работу. Так мы работали по 16 часов в сутки. Возвращаясь в Лагерь, мы спали там по 18 человек в этой палатке, укрываясь теми же шинельками в той же одежде. Естественно, в одежду набивалась радиоактивная пыль. Время облучения нам засчитывалось только то, что мы получаем за работу. Приезжаем, допустим, все не можем 8 человек работать, 40 человек стоит в одном помещении, там, допустим, 5 рентген, тут 10 рентген или 15 или 20, но они же облучаются тоже, и уже не учитывается все. Жорсткі такі правила. Трудно навіть сказати, що нам відвігало. Нам жалко було тих людей, які прийдуть нам до на сміну. Такого количества людей ж не було ніколи в Чорнобилі. Всі ж дороги забиті є. Транспорт сюди йде, транспорт відсюди йде, все ж вивозять відсюди. Все, всю худобу, все хазяйство, припустимо з Прип'яті. Ну що там документи забрав, як якісь вечірки забрав та й поїхав, а в селі. Це ж корова, поросята, гусі, кури, все це треба було кудись діватиш його. Ну і то пошли одразу, що зразу ж, 5 кілометрову зону виселили, потім 10 кілометрову зону, і, потім і 30. -ті. Ну, нам треба було їздити, контролювати, тому що ж багато хто не хотів їхати. Тож треба було людей говаривати, розказувати, що це так, і так. Люди ж не хочуть, вікна живали, ту хату встроїв чоловік, а тут треба кинути. І не кому кидати. Мы все время старались обратить внимание на обыкновенных людей. На их портреты, на их характеры, на их отношения к делу. Вот мы въезжали в зону, да, и вместе с нами въезжали солдаты в этих закрытых машинах. И все как-то ехали и вот с какой-то опаской, и с какой-то таким интересом смотрели по сторонам. Это первое мое появление. Может быть, это меня потрясло очень крепко. Первое появление, и мы поднялись на какой-то этаж, где вот эти ребята сталкеры были. И они сидят вот такого вот состояния, на улице лета, а явно видно, что озноб у них. И один из них достает термометр из подмышки, и у него температуры нет. То есть у него там 34 с копеечками. Він говорить, ну я ж живий, а потім хтось з них спрашиває, ребята, а ви в Київ сьогодні їдете, привезіть водки з перцем. Станція була як марево якесь. Я тільки зараз багнув, в чому причина цього. В тому що станція виявилася без тіні. І вона, якась ще така, як випалена. Знаєте, дуже було незвично, коли е, їдеш, сонце світить, все в цвіту. Деякі городи вже зорені, а навколо пустка. Нікого, ні душі. І е, свідомістю ти розумієш, що це вже все назавжди, що це вже мертве, похоронене. Тишина. ветерок такой, да, где-то бельишка вот это вот колыхается там. Машины стоят, там дверцы открыты, вот людей, как видно, забирали в автобусы, все, и все. И вот это мы летим, и голос руководителя, выброски, вот, которые на гостинице по радиообмену, и мы, вот, все. В Афгане одно дело, там летишь в горы, да. Ну, там какие-то кишлаки были, какие-то люди там где-то там бегали. А здесь просто мертвая тишина. Ни людей, ни машин, ничего нигде нет. На дороге валяются детские игрушки, одеяло. Коляска детская катается, ветром туда-сюда двигается. Ходят животные. Кошки, собаки, у которых шерсть с одной стороны облезла, с другой стороны есть. Просынаюсь в палате один. Приходит врач, ну, молодая такая врачей, я помню, окулист. Она говорит, я тебе покажу газету, но я ее тебе заберу. Она мне показывает газету, шесть фотографий наших хлопцов, умерших. С прайком через стенку лежал, я не знал. Телятнику на седьмом этаже лежал, я не знал. Ну и представьте, какое у меня состояние стало. Когда умирают друзья, я, меня прорывает, я как ребенок плачу. Не, не могу вот это все терпеть. Не знаю, кто-то переносит это более спокойно, более это самое. Но я вот когда осознаю все это, вот, мне очень тяжело и больно. Тем более терять, я говорю, друзей, с которыми довелось пройти немало. Но я не жалею о том, что я тогда пошел. Даже при всем при этом, что сейчас со мной творят эти чиновники, я не жалею, потому что... Пусть они не оценили, пусть, но я знаю одно, что что-то полезное, хорошее я сделал. Представьте себе, сколько было Александров Матросовых в этой зоне. И представьте себе, сколько их уже нету. И это все, по сути дела, впустую. Для меня люди отдали жизнь впустую. Несмотря на те, що вони спасли многие многих жизни вокруг ети. Ослоблянності немає. Ми не так, не так ми виховані, щоб злитися. Але досада, вона є. Тоді, коли працювали, тоді да. Тоді все, давай там на ворода. Зараз все. Нікому ти абсолютно не нужен. Абсолютно. 1800, тисячу п'ятсот. Ну, Для людей, які там були в Чорнобилі, хіба це пенсія? Тут на дні лікарства, ну, за один раз пішов, то треба 300 гривень віддати. Я вже не кутам за комунальне і за все остальне. Це тільки раз зайшов. Тому і досада. Я до цього працював на півночі, в Якутії, в первому главці, які розвідували стратегічну сировину. То і Ми знали, чим це закінчиться. В першу чергу ми геологи, Може, інші не знали цього наслідків. Ми знали. Саме страшне, хлопці, було. От не повірите, оце було страшно. Травень місяць. Ти їдеш через зону, стоять хати, цвітуть садки, бігають собаки, кури десь попадалися. І нема живої душі. Оце страшно, чесно скажу. Помирати страшно. Это самое страшное. Я думал о семье больше всего. Ну и думал же, чтоб вылез ты оттуда. Сидишь на подоконнике и во двор туда смотришь, подходит катафалка. На 40 кажу, же уже одного вашего нема. Он такой вот. Я говорю, я бачу его Повезло. Думаю, не жена, моя, а мой черед такой будет. О, ну, слава Богу, уже 25 лет. Болячки остались только. И все. И жена болеет, и сын болеет. А надежда жить только. Хочется жить. Втрата друзей. Это главное. Все решта работа. А те, що Володимира Микитовича немає, те, що Валерія Башкатова немає, інших немає, оце найстрашніше, що зникають люди. А це найстрашніше. Отець прожив у мене до 80 років. сейчас Братами, зараз общаємося. Іноді пімбачарки. Їздив на рибалку. в Чернобыль. Я лично брат старается не ездить. Я каждый год езжу 9 мая в свое родное село, приезжает уже Припять. Встречаемся с людьми, общаемся, чего-то добиваемся, пенсии каких-то хотим получить. Многие говорят, вот когда уже все дослужили мы уже до этого времени, ну как бы, пошли бы. Да мы, да мы же не за славу шли. Ніхто не думав, що тобі за це буде, чи якісь нагороди, чи якісь премії. Я виконав свою роботу. Я вчився, я давав присягу. Чому ми? От чому ми опинилися в цьому місті? Чому саме з нами сталося це? Чому саме ну, от, дійсно, що ми маємо зрозуміти з того всього, що сталося? Звісно, я ділю своє життя до аварії після аварії, тому що якби моє особисте життя, воно склалось би, може, можливо, там живуть, якби ми жили в Прип'яті інакше. От ми, врешті-решт, розлучились з чоловіком, і, і ось він вже й помер. Він хворів. І якби тепер, от якби пригадуючи, я думаю, боже мой, якби можливо не було, цієї аварії було б інакше. Але чи була б я при цьому, ну, чи мала б, я не знаю, таке бажання осмислювати своє життя, таке, як я маю зараз, наприклад. Врач мені сказав, у вас не бути дітей. От ви олучений чоловік, і він, ну, врач так і молодець, бо відкриває, говорю, не небудь дітей. Ну, так прямо в глаза сказав. вот это самое было такое, знаете, женился, и должна семья быть, а вот врать нету. И как себе было повести, это самое для меня было, это самое тяжелое. И вот эта мне боль пришла, когда я пришел домой уже трохи, жене говорю, ну что ж, у меня не будет детей. А зачем девушка тогда портить жизнь? Ну вот так, ну подумали, посидели, ну и девочка родилась. В 88 году нормально все, как должно быть. И я очень счастлив, что жена такую минуту поддержала и не покинула меня. Я очень счастлив. Свой Чернобыль какой-то, образно говоря, есть в жизни, наверное, у каждого. Но вот у меня, к сожалению, Чернобыль не самое страшное событие, которое было в моей жизни. Может, может быть, кому-то кажется, что это пережить Чернобыль – это страшно и ужасно, бывает хуже.